Немного. Я думаю, много комментировать не надо, вы все прекрасно все видели. Я считаю, что мы сегодня показали, две не не команды, неплохой футбол, был лазарь, была борьба. Значит, ну, я считаю, что мы контролировали события и забили, что в забили, имели ряд моментов, которые должны были реализовывать, но, к сожалению, не реализовали, но могли выиграть и 2-0, и 3-0. В результате сыграли ничью. Поэтому тут вот особо, я думаю, что комментировать. Нет, бывает, это футбол. Вопрос. Спасибо. Пожалуйста. А есть что-то? Не непонятно какая была в круче, там и... играли, старались, этот пенальти был непонятно. там на линии. Проход был, да, но не... что хочу сказать. Стараемся, бьемся. Шалка нету подпитки у нас. На замене сидят люди. Хочется выпустить, помочь. Ломаются, где-то не готовы. все остальное. что, хочу сказать спасибо Боровику. Сколько потащил, еще побежал, голос забил. Значит, будут по-другому тренироваться, Будут все сзади ворота стоять, на головы только будем проявить. забивать. потому что по-другому я вижу, ну, будем, как честно сказать, задача у меня номер один даже до зимы, честно сказать, потом все делать, менять полностью на 70%, искать людей, приглашать, вливать свежую кровь, потому что дальше продолжаться так не будет происходить. Да, вот так. Есть вопрос? Есть. есть. В двух последних матчах с металлургом и левый фланг вообще то есть не нагружали футболисты в Кривбаса там в который может да. выцарапать сам все, вытянуть, но его или игнорируют, или говорят, в чем причина? на остановке разворачиваете в другую сторону, все время там стоит, ну, футболист, понимаете, футболист, класс футболиста, если он сразу видит, наперед должен, получая мяч, он должен, знать, кому дать передачу. Где-то в каких-то моментах не хватает мастерства, еще раз говорю, есть такие моменты, которые должен человек исполнять, нету мастерства. Хамчиновского серьезно травма? да, да там очень молодой, перспективный, хороший футболист честно скажу. Там связки порвало, на недели и все уже. Mm -hmm. Так что у нас вообще никому будет, если честно. Mm -hmm. Краев и так не было у нас. Можно уже откровенно говорить, у нас вообще не было краев. Mm -hmm. Мы начали, у нас ни одного близко не было крайне. Потом появился Хамчиновский. Один единственный то потерять, Сыграть 18 игр из краев. А с Франком что? тоже травма лечится. Даниловский второй матч подряд ложает в защите. Это ну, выводы это, будут какие-то? Вы говорите, да, уже стали говорить, понимаете. Хабарис на... обижается, стали, что защитником, если он плывет, то говорит, я полузащитник. Я думаю, футболист должен поставить, если он футболист, на любом месте он должен. Тут все кардинально надо менять, Дальше, скажу честно, надо вливать свежую кровь, потому что 70% футболистов хотят, 60 хотят, остальные 40 поставлены на другие ставки. Надо постараться найти, создать коллектив, который чего-то хотят. Все? Да. Спасибо. Успехов.